один бар, еще один бар, еще один бар, еще один бар, еще один бар. Чел, у меня уже ноги отнимаются, я еле иду. О, старомодный салон. Закажу настолько боярышника, как настоящий ковбой. Нет, может пойдем домой, чтобы я мог поблевать к себе в кровать. Чё, как, братюни? Йоу, плесни ко мне, женщине! Ничего, налей еще! О, придержи лошадей, городской пижончик. Тебе не нужны мои деньжата? Да! Бля, никакого эффекта! Это огненная вода или болотная? Женьшень, это шипучка из корней. Шипучка? Как ты посмел давать мне безалкогольный напиток? Похоже, намечается старая добрая мексиканская потасовка. Чувак, это расизм, я из Гвадалахара. Си, тако, мы можем говорить и по-испански, но мы не мексиканцы. Кажется, намечается гвадалахарская потасовка. Отведай моих политос! Никто не ранен? Кажется, это мой финальный аккорд. У тебя тут трезвый клиент, бармен. Как насчет устранить это недоразумение и напоить меня за бесплатно? Ну я бы и рад, дружище, но ты расстрелял абсолютно все бухло, что тут было. Нет, нет алкоголя. Но не беда, скоро доставят еще на поезде, буквально через пару минут. Пару минут? Грабим этот ебучий поезд! Чувак, ну харе, я вообще никакой, пожалуйста! Алкоголь на завтрак! Срань, господин, да это ж клад! Бандидос! Эти ребята даже пьянее меня. Но не пьянее меня! Чел, ты дрожжили сладкий нектар жизни! Прости, мужик, кажется, у меня алкогольная слепота. Прицеливаемся! И валим отсюда! Ты чё творишь? Сакая бомба! Можешь прыгнем? Круто! Если счастлив ты, братан, сосни хуйца! Нет, может теперь домой, байки. Ты издеваешься надо мной? Настолько бугла, давай тусить! Нет, хватит, я походу, похоже, я сдох. Если счастлив ты, братан, сосни хуйца! We'll be right back.